Новый храм, расположенный на высоком холме, виден со всех сторон издали, имеет весьма величественный вид, сообщал Санкт-Петербургский духовный вестник 30 июля 1901 года. Это было второе возрождение храма в честь входа Господне в Иерусалим села Посолодина. С 17 века здесь выселась небольшая деревянная церковь. В 1893 году сельский священник Петр Кулигин решился на строительство нового каменного храма с двумя престолами в честь святителя Николая Чудотворца и Тихвинской иконы Божией Матери. Спустя век сельский священник Олег Жук прилагает все усилия, чтобы сохранить жемчужину архитектуры и духовное наследие предков. Он был направлен на восстановление храма по благословению высокопреосвященнейшего Евсевия, архиепископа Псковского Великолукского. 22 мая отец Олег приехал отслужить литургию в праздник Малого Свято-Никольского престола. В попечении священника три прихода, но Посолодинская церковь занимает в сердце особое место. Потому что этот храм, он на душе. Вот человек однажды побывавший в этом месте, в этом храме, у него как-то в душе зарождается желание еще побыть и что-то, хоть что-то полезное сделать для этого храма. Это да, это действие благодати Божией. Храм, построенный в честь великого самодержца Александра III, высится на святом месте. В древности здесь находился мужской монастырь. У подножия холма в каменной пещере, где несли подвиг поста и молитвы иноки, по преданию явилась икона Богородицы, ее тихвинский образ. Обители сжигали литовские войска, упраздняли при Бероне, то богослужебная жизнь продолжалась. Прервалась она в 30-е годы прошлого века. В советские времена в здании хранили лен, но ровно 8 лет назад, 22 мая 2001 года, на весенний праздник святителя Николая Чудотворца в Посолодино вновь зазвучали слова молитв. Святитель Николай Чудотворец – небесный покровитель и для сына строителя церкви. Николай Кулигин продолжил родительское дело, стал служителем алтаря в родном храме, затем в Покровской церкви села Рыбацкая под Петербургом. А в 1937 году священник Николай Кулигин принял мученический венец. Был расстрелян по сфабрикованному НКВД делу. В конце 20 века он был причислен православной церковью Клику святых. Так, по словам отца Олега, у храма появился еще один небесный защитник. И то, что вот сейчас вот начинается движение какое-то в сторону возрождения храма, это вот и есть инвалидит, о том, что молитвы услышаны, и Господь начинает нас поднимать. Очень хочется, конечно, чтобы этот храм восстановился, потому что он же ведь очень старинный. Пещерки вот эти, которые внизу там вы видели, тоже вы, вы, хотелось бы все восстановить, потому что это святыня очень большая. Душа здесь расцветает, поет, и хочется, чтобы и он все-таки был восстановлен храм. На сегодняшний день в самом бедственном положении находится церковная кровля. Для ее восстановления нужны 5 миллионов рублей. Если до конца года средства не будут найдены, памятник архитектуры может погибнуть. Екатерина Бнатова, Константин Олин, Михаил Загоренко, Александр Ярощук. Из деревни Посолодина, Плюсского района Псковской области. Специально для телекомпании «Санкт-Петербургское кабельное телевидение».